Зараз у нас на прямому зв'язку має бути журналіст Анатолій Шарій. Наскільки розумію. Мирний добрий вечір вам, Анатолію, в ефірі нашого каналу. Здравствуйте. Почнемо з вашої оцінки вимоги правого сектору. Януковичу завтра до 10 ранку піти у відставку. Інакше в повному озброєнні ці люди обіцяють дуже радикальні. Я назву так радикальні дії, якщо президент не піде у відставку. Як вам таке? Ну, смотрите, пока що вот до сьогоднішнього дня все, що я від правого сектора, ці люди держа слово. То есть, если они говорят, они делают. Это не Яценюк с в лоб, это не болтуны там, аналогичные из оппозиции. Эти люди слово держат, но за их словом следует дело, оно обычно кровавое. Вот в чем дело. Янукович, отставка, ну хорошо, если он, смотрите, если он не уйдет в отставку, это будет катастрофа. Если он уйдет в отставку, это тоже будет катастрофа, потому что на самом деле мы сейчас имеем уже как минимум четырех претендентов на трон, и все они себя уже видели президентами, это однозначно. Но они забывают про Яроша, который плевал на них. И всем известна риторика правого сектора по отношению к оппозиции, официальной нашей так называемой оппозиции. Потому что на самом деле они ее не воспринимают. На самом деле Тимошенко они ну, как бы считают, что ей лучше оставаться в тюрьме, но к ней чтобы присоединились остальные. Это, я, это у них написано то есть на стене, это, ну, никто этого не скрывает. Эти люди имеют свое как бы видение, и то, что я сегодня видел там радость в э, Верховной Раде, это преждевременная радость на самом деле, потому что э, оппозиция вырастила при помощи Запада такого зверя, с которым им не справиться. Если э, вы задали уже про Тимошенко 310 голосов за имплементацию. Э, э, 19 статті конвенції і говорили про те, що Тимошенко може за цією зміною вийти на волю, і вже почалися розмови про те, що от вийде Юлія Володимирівна на на свободу і поламає тут всі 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 якісь малі і великі архітектурні форми, які набудували наші політики, образно висловлюючись, то зміна цього. Політичного ландшафту, причому вручну, вона і справді дасть змогу, адже сьогодні в інтерв'ю каналу 112 в кулуарах Верховної Ради Сергій Міщенко, депутат, сказав, що так, вийдучи на свободу, Юлія Тимошенко матиме змогу брати участь в президентській кампанії. Тобто, і Яценюк, і тягнебук, і кличко, і хто би ще там, через кому, там кого не назви. Они все как то кажут в пролете, так да, они пролетают, конечно, мимо кассы, и это на самом деле ледокол. Выходит Юлия Владимировна и ломаются правильно малые и большие архитектурные формы. Ломается все, ломаются представления о своем будущем этих трех э, э, гетьманов, да. Но самое интересное, что она абсолютно не устраивает правый сектор, они ее не воспринимают, она не их лидер. Это однозначно. То есть их ребята – это те вот список, там, кроме одного абсолютно лишнего, список, который они предоставили, да, ультимативный тоже там освободить. То есть это так называемые васильковские террористы. То есть ребята, которые идейные, допустим. Ну, Юлия Владимировна не идейная. Юлия Владимировна – это человек прибыли, человек откатов и мутных схем. Она не воспринимается ими как лидер однозначно. И сейчас это спутало расклады абсолютно всем. Конечно же однозначно. А ну... по поводу голосования, а по поводу самого голосования, я смотрел на это голосование, я видел в общем-то съезд ЦК КПСС, когда все голосуют вместе, потому что я уже вижу реально страх, страх, то есть кто-то боится проголосовать против, потому что потом к нему придут, допустим. Щодо голосування, от зараз просто якийсь парад виходів із фракції і з партії регіонів, і голова КМДА Макієнко про це говорить. Ми бачили, що депутати на випередки бігли до парламентської трибуни, щоб сказати, що мовляв заяву писали про вихід ще в грудні, і багато було таких історій. Ну а Неужели такой выход может быть какой-то индульгенцией на будущее? Нет, абсолютно. И я многих граждан, там, которые вышли, я их не понимаю. То есть они, наверное, считают, что... Ну, пример Богословской, наверное, заразительный. Но у Богословской получилось каким-то чудесным чудом просто оказаться, потом еще выступить на сцене Майдана, что было, в общем-то, плевком в лицо многим, я думаю, активистам и людям, которые поддерживают Майдан. А остальные по видимому считают что вот так вот моментально перекрашившись, как в свое время кужель та же самое допустим можно избавиться от домоклого меча который висит уже над головой да? допустим там дыркач меня просто поразил то есть породнившись с литвином он как бы перенял, перенял его гибкость скажем так но ну, меня удивляют эти люди которые выходят это их я думаю не спасет от той мясорубки которая начинается в которую столкнулись в страну это не спасет не думаю никого Я, якщо про м'ясорубку понад 80 жертв у всіх вогне, вогнепальні і також з боку правоохоронців теж вогнепальні і теж є жертви. Як, як так сталося взагалі? І... Звідки тут вуха стирчать і ноги ростуть, в того що мирний наступ, який оголошувався в понеділок на вівторок, мирний наступ виявився таким, що потім довелося у трунаря замовляти, щоб людей поховати. На вашу думку, як так сталося? ну во первых однозначно присутствовала третья сила при этом наступлении это однозначно я думаю что стоит поинтересоваться у народного депутата от батькивщины пашинского куда все таки делать снайперская винтовка в машине которую обнаружили активисты в которой он сел и уехал потому что до сих пор никто его публично об этом не спросил а он как будто об этом забыл по снайперам я точно знаю абсолютно точно что снайперы вот сегодня было выложено аудио переговоров снайперов Никто не заметил главного, что э, они четко работали по крышам, по возвышениям и э, когда передавал один, что без оружия, говорит, человек, но без оружия, все, отбой, тогда просто наблюдаем. Так, то, Я, я тоже слушал эти записи и там э, не было э, такого, что э, действительно, если э, в прицеле то э, команда, как там, работаем, да, работы. Нет, более того, они все это делали через, координировали через э, главного. То есть они сначала ему докладывали, а он говорил, что делать дальше, уже исследуя как бы, ситуацию. Они даже засекли на Украине на отеле Украина журналистов. То есть с оптикой и в форме они думали сначала, что это снайпер, потом говорит нет, там они снимают. Все, они сразу переключили с него внимание. Но при этом 30 человек погибло с одной и с другой стороны, их снял снайпер. Эти снайперы, которые вот мы слышим на видео, они высматривают того снайпера. Это однозначно. То есть работал снайпер, и снайпер работал и по тем, и по тем, абсолютно без разбора по мирным людям, то есть я имею в виду мирным там без оружия и по медикам, по всем подряд. Он просто стрелял всех подряд, он валил. И ту и ту сторону для того, чтобы э, как бы разогреть этот конфликт, и он разогрел его 80 трупов. На ком они? Ну, надо найти просто этого человека, который знает, да, кто его нанял. Я представляю, кому это было выгодно. Но ну, во всяком случае Пашинскому можно задать вопрос. Ми обов'язково це зробимо. Що ну, ми сподіваємося на можливо бліц-інтерв'ю, Можливо, запросимо та неможливо, а надійшлемо запрошення пану Пашинському. Дійсно, є чимало запитань. Будемо раді почути відповіді. Я думаю, що і вам, Анатолію, також буде цікаво їх послухати. Ну а зараз дякую за вечірній ефір. У нас на 112 Україна. Будемо. також ради іншим разом також послухати ваші думки і оцінки того, що відбувається. Анатолій Шарій, журналист, был з нами зараз на прямому.